Наливай, а то уйду. Наливай, наливаю. Что ты делаешь, блин? Что ты на меня Наливай, бачишь? говорю, а то уйду. Давай подставляй. Наливай. В кружки не наливаем, только в стаканы, дядь. Ну ты чего? Кто кружки наливаем? Какой я тебе дятел, Я тебе в отцы гожусь. Или сказал дядя. А, дядя ты сказал. Ну, здорово а... ну здорово, племянник. Я сказал, дядь, я говорю, дядя, кружки не наливай. Ну, я понял, не наливай. Ну, а... значит, пей сам. Ну что? Хочешь пить сам, пей сам. В одиночку. В одиночку. Почему? Сколько тебе лет? Достаточно. Достаточно для того, чтобы быть моей батей. Ну, я же не знаю. Маму покажешь, может быть, оно и так. Кто его? Моей маме 60 лет в этом году. Ну, дай бог ей здоровья. Дай бог здоровья. Спасибо, дядя. Очень приятно слышать такие слова от постороннего человека. Пожалуйста, Спасибо. племянничек. Это ж моя сестра все-таки, раз я твой дядя. Просто очевидно, мы с ней когда-то потерялись в жизни. Да. Ну, не могу же я своей сестре. Нет, ну это с уважением. Я всегда дядь говорю с уважением. То есть, ну, когда человек сильно старше меня, я всегда говорю дядь. Ну, в русском языке Потому есть, там, есть куда более уважительные слова. Ну, например, господин. <с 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 господин, нет". Ну, Конечно. Ну а как? Ну, может, господин точно нет. Может, с тобой не совки какие-нибудь. Ну, может, обращаемся к президенту? Господин президент. Почему? Ну. Ну это когда господин президент. Ну а ну, почему? А, а, мы, собой, а мы с тобой не надеюсь. можем друг друга уважать. А если... меня тоже можно. Я же уважаю, я же не меня тоже можно называть господин господин губернатор, например, или господин юрист, вот. Подождите, но это надо знать ваш статус, чтобы к вам так обращаться. Согласна. Можно по имени обращаться, господин Степан Андреевич. Степан Андреевич, вы губернатор какой области? Ну, это шутка была по поводу губернатора. Ну, каждая шутка, как говорится, есть доля шутки. народ народный, народный, Нет, народный ну, губернатор. На самом деле, у вас Степан Андреевич, у вас на самом деле вид презентабельный, вот честно вам скажу, то есть у вас лицо, прическа. То есть вы выглядите каким-то человеком, который, скажем так, вот допустим, у меня дядя есть Олег, он ну, брат моей мамы, и он выглядит в принципе презентабельно. То есть он не занимает никакой презентабельной должности, но. Внешний вид его подталкивает к тому, чтобы к нему обращаться на вы. С вами то же самое. Я Поэтому ж, я как бы ни я, разу не обратился. Я же как раз вы и, и не прошу, я просто говорю, дядя, ну, какое-то такое обращение, знаете ли, мне кажется, э -э культурного сословия, которое не привыкло уважать друг друга. Господин хороший, можно обратиться. Не, не вот Нет, можно обратиться, это, господин это хороший. Ну, господин. Ну только а что? Это же mm. в нашей истории, в нашей... Господин мне в принципе не нравится, потому что господин это подчинение. Господин это что? Я не услышал. Ну, в моем плане это подчинение кому бы то ни было. Mm. Господин это подчинение кому бы то ни было. Это то это что, навязано, что я это, под -то хожу, это навязано, То есть вы являетесь... Это, это навязано советской пропагандой вот этой навязано. вот. Я, Комму... я вас... Коммуни... Навязано, я коммунистическая абсолютно навязана. Слово господин хорошее слово. Просто вопрос в том, откуда оно происходит. Почему у нас такое отношение к этому слову? Потому что слово господин, ну, оно, наверное, имеет не русское происхождение. Поэтому мы же не знаем, откуда оно происходит. Если бы мы знали, откуда оно происходит, а так мы не знаем, откуда оно происходит. А вот если бы мы знали, мы бы, да. Просто господин это тот человек. Э, блин, э, сейчас дайте мне бог памяти. Человек тот, над кем... Э, ну, то есть, если в моем понимании, господин это тот, тот человек, который обладает надо мной какой-то властью. То есть, он является моим господином. В частности, вы не обладаете надо мной никакой властью. То есть, если я Хорошее захочу, начало. я вас могу послать можете, куда подальше. Может, но я вам больше того скажу. Вы даже своего хозяина Нет. можете послать я, я, куда пройти, подальше. Я пройти... я не, я... Но это плохо закончится. Почему? То есть, в данном случае для меня это ничем плохим не закончится. То есть я вас просто пошлю, да, и мы как бы разойдемся, и наши дорожки больше, наверное, никогда в жизни не Я этим не буду заниматься, просто я воспитанный человек, очень сильно воспитанный человек. Но именно в плане того, чтобы относиться к вам как господину, наверное нет, наверное, то есть для меня. А давайте, кстати, дядя я вот сижу, сейчас... э -э я сижу и слушаю вас, и а сам про себя думаю, откуда же произошло все-таки слово господину, ну откуда это произошло? Ну где-то же оно имеет свои корни этимологические. Наверное, да чтобы оно может, ну да, мы к Господу обращаемся, Богу, Господин, но все равно даже в обращении к Нему э, это слово имеет какие-то корни. А откуда оно? Вот я сижу и лихорадочно перебираю варианты в голове, мне в голову ничего не приходит. Вот только вот украинская, я в Белгороде живу, только украинское Давайте украинская, э, украинская э, у них есть Вы такое слово. Вы в Белгороде слово. живете? А, да, я в Белгороде живу. Ну, на границе с Украиной я живу. Блин, а вы? Я, я вам очень не завидую. Я живу в Москве, но про Белгород я знаю, скажем так, все. Про Белгород, про Курск. Просто я сам являюсь сотрудником Федерального центра медицины катастроф. И я каждый сутки отслеживаю, что у вас творится в Белгороде, в Лисичанске, в ДНР, в Ростове. Лисичанск – это ЛНР. Лисичанск – это ЛНР. Ой, ЛНР ЛНР, да, то есть она у нас сейчас на контроле находится. То есть, потому что в Лисичанске погибло тоже много людей, в Курске погибло очень много людей. Ну, на самом деле, из гражданского населения там погибло человек, наверное, 60 максимум, и пострадали 230, насколько я помню, на предыдущей сутки вот информация была. Слежа. То есть, и как Белгороду я вам прям. Э очень сильно сочувствую, скажем так, в том Нет. плане, что вы именно приграничная территория к недружным для нас государству. То есть мне вас очень жалко, но... Не надо мне жалеть, я офицер вооруженных сил Российской Федерации, мне жалеть не надо. Я прекрасно понимаю причины... Я тоже бывший офицер вооруженных сил Российской Федерации, а я отработал 14 лет, скажем так. Офи офицером вооруженных сил и вот буквально недавно а я уволился и в каком слава богу уволились что я больше не дам. В в звании капитан ну звание капитан а вас не не, <coughs> не пытались в 2002 году мобилизовать снова мобилизовали меня в первых рядах потому что у меня сотый вуз у, -у, -у. у меня вуз 100, я понял. Я понял что-то да? там 039 или 139 то есть я пошел я пошел туда самым первым. Uh -huh. Один был. Как только Владимир Владимирович Путин объявил мобилизацию, ну, за красной чертой я был. Uh -huh. Я был там недолго, но мне этого хватило. За ленточкой, э, ну, то где? где? На Донецком, на Харьковском, на Запорожском, на Херсонском, где? Нет, до, до тех, мы, ну, в то время мы еще до тут даже не добрались. Ну, здрасте, было, в Херсоне мы были, мы очень, просто... Очень далеко. Нас из Херсона просто выкинули. Харьковская область мы, была под нами. Мы были нами. В, Хер, в Херсоне первые три дня, а потом нас оттуда отки, откинули. У нас оттуда вот просто, ну не три То дня, мы там, там первые... Там план был какой? Мы не три дня там были, перестань, мы там были То с... я туда пошел где-то на... Ну, я вас слушаю. Но мы там не три дня были. Мы там были с весны до осени. Или ты, или ты условно говоря говоришь три дня? Или ты, а, у, или ты условно говоря говоришь активно, Активные боевые действия мы, мы вели там первые три дня. А, ты про, активные, ты, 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 ты про я, себя... Ты, корпус, ты пока прос... мы не объект... Я понял. Я, я, я тебя неправильно понял, капитан. Я тебя неправильно понял. Вот. И а я, я туда больше не хочу. Ну, То туда. есть я в принципе... По жизни, человек, ну, по, по, по жизни человек пацифист. как ты стал кадровым офицером? Я там больше не ну, Так получилось. Ну, ты получал военное... мы, скажем так, э, с родителя Ты получал военное образование осознанно, или это была какая-то военная кафедра при каком-то гражданском вузе? Смотрите, у вас, ну то есть вы человек сильно старше меня, да? Ну я подполковник. У вас в, ваш, в вашей молодости, в вашем юношестве были какие-то уроки профессиональной ориентации? Конечно. Как гражданина? Ну это... Именно в школе? Ну это очень условно было. А у у, УПК называлось. Мы там молотки пилили на А у нас не было. Есть... Ты думаешь, уроки профессиональной ориентации в ну, школе вот на меня было... повлияло? Повлияли? Дело не в том, что повлияли они на, на вас или нет. Дело в том, что сейчас, то есть я как э, кадровый офицер именно текущего времени, к нам приходили по крайней мере школьники, и они видели то, чем мы занимаемся, и мы им давали какие-то напутствия по жизни, что ребята mm -hmm. учитесь, иначе станете так, так, такие же, как и мы, без зарплаты, без. Э, ну, Тут и не ври, не ври, Сейчас удовольствие сейчас удовольствие вполне себе приличное. Да не ври, не ври. Это в девяностых была проблема. Я как сотрудник, зато я как, я как сотрудник зато начал получать зарплату в 2019 наверное, девятнадцатом году нормальную. И с 2022 года я не был дома в районе года. Да, я это понимаю. Зачем мне эта зарплата? Да, я понимаю. Если я не видел ни свою семью, ни своего ребенка в районе года. А ты в медицине. То есть, ну, ты, зачем? Ты в медицине катастроф чиновник, или у тебя есть медицинское образование? Нет, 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 нет. Я старший оперативный дежурный. Обработки стар ведущий специалист приема и обработки экстренных вызовов. Но, но я не принимаю экстренные вызовы. Я не принимаю. Ой, у нас здесь что-то случилось. Я заставляю. Наша работа абсолютно бесполезная. То есть есть территориальные медицины катастроф, которые находятся в 89 субъектах Российской Федерации. Которые мы заставляем работать так, как э, они должны работать по 131 приказу Минздрава угу. Российской Федерации. Угу. Наша работа абсолютно бесполезна. Ваша работа церберов. Э, То есть люди, которые... Вас должны, должны типа бояться. Да. Ну это, это свойственно да, нашей... Да, именно так, потому что мы федеральный центр. Это свойственно нашей стране. Потому что да, мы федеральный центр. Ну, потому но что... я так не могу, меня заставляют так работать, но... Я так не могу. Ну, это неэффективно. По выстроенным горизонтальным связям, без наличия, вертикальным связям, без наличия горизонтальных связей, управление государственное неэффективно. Это я ну, давно уже понимаю. И с тех пор, как Владимир Владимирович стал выстраивать вертикаль власти, ну, я для себя стал понимать, что это путь в, в том направлении, которое мне не нравится, скажу так. В никуда. Ну, в том направлении, которое мне не нравится. Это путь в никуда. Нет, да, это путь, это путь в Советский Союз, это путь я, в... Я вас прекрасно понимаю. Ну, так, да. так, так точно я, так же... Я с вами согласен, точно так скажите, же... не, не, будем, не будем наговаривать друг другу на местах. Мне до границы 30 километров. Другое дело, что меня там никто не ждет, честно говоря. Но, но я... Знаете, что я вам скажу? Вы не выглядите как человек, который должен там воевать. Я не воюю, я в военкомате сейчас сижу. Я повоевал с 1922 -го года, меня вернули в армию. Я, я вам... Меня вернули в армию в 1922 году, я уже не был в армии, точно так же, как вы. Меня вернули в 1922 году, в сентябре, когда э, Харьковское наступление их началось, когда они нас отметили, когда у нас перегруппировка началась, извините когда они нас отметили или не по детски. Меня призвали тогда и отправили как раз туда, вот на Харьковское направление, в соседнюю со мной область. Я ее хорошо знаю. Именно поэтому меня, судя по всему, и призвали. Но там случился лепесток, наш же лепесток. И немножко медицина... Ну, вы же понимаете, что травматическая ампутация не подразумевает восстановление конечностей. У вас травматическая ампутация? Лепесток. Вы знаете, что такое лепесток, офицер? Лепесток – это мина, которая находится под ногами, я, конечно, знаю. Ну вот, вот. Лепесток отрывает ногу ровно по щиколотку для неспособности идти дальше. Это подлая мина, я mm. знаю ее. Так наша, это была наша мина. Да, я, я знаю, что они использовались еще даже в Афганистане. То есть это старые мины. Просто Украина все свои лепестки уничтожила. И тот лепесток, на который наступил я, был наш. Мои глубочайшие соболезнования. Да, я не должен здесь быть, но я же юрист по образованию, поэтому как бы это так вам сказать, чтобы себе на статью не говорить, не наговорить. Я применяю свои юридические знания, работаю в военкомате, для того, чтобы этой войне пришел как можно быстрее конец. Надеюсь, вот так вот я сформулировал правильно. Специальной военной операции. Чтобы не говорить себе на статью. Кстати, а почему вот Потому у нас... Что это до сих пор не является войной. Президент нашей страны перестал употреблять термин специальная военная операция. А я, подчиняясь Верховному главному командующему, употребляю его терминологию. Скажите, а почему у нас вот на территории Украины, которую мы за государство не считаем, СВО, а на территории Курской области, КТО? Кто руководит? Почему разное командование, почему разное управление, разное снабжение, разное довольствие? Разное... Ну, это ненормально. Нельзя так вести операции. Это, это ненормально, в принципе, потому что когда... Все начиналось, и я находился на сутках, на сутках именно в Федеральном центре медицины катастроф. То есть я застал первый день войны в Курске, скажем так. И я до сих пор не понимаю, как могли пропустить многотысячную армию украинских военнослужащих на территорию Курской области, когда у нас есть все для того, чтобы, скажем так, понять, что куда противник двигается. То есть это не три человека, да, там, если раньше, допустим, какие-то были вылазки... Ну, э, понятно, рейды. Да, рейды, да, более... В составе рейд. там рейдовых бригад. Да, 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 действительно. Тут прошла... Да, да, да. Тут прошла многотысячная армия. Ну, ну, нет, это нельзя назвать армией, потому что армия это более 50 тысяч человек. Да, это дивизия, скорее. И, да. Ну, на мой взгляд, это терроризм со стороны э, Российской Федерации. Нет, это не, это, ответы, это, это не терроризм. Это не терроризм, это по-другому да. называется. Хотите, я вам объясню. Э, ты, ну, на, на, на аналогиях, чтобы не не попасть под статью, объясню на аналогиях. В 1941 году Советский Союз и гитлеровская Германия находились в состоянии пакта о ненападении, договора о ненападении. Там даже был, да, там даже был договор слов. о дружбе и все такое, но это не суть. Суть в том, что весной летом, в начале лета 1941 -го года Красная Армия была сконцентрирована в выступах в сторону Европы. Сувалковский выступ и э, на юге там, где сейчас э, э, Львовский выступ, короче говоря, вот там на тех территориях, которые были вновь приобретены Советским Союзом, были сконцентрированы чудовищные силы э, Красной Армии. А что это такое? Это эшелоны на рельсах, танки в эшелонах, топливо в эшелонах, сапоги, ложки, еда, э, одежда комплектация, все это находилось в узких, сконцентрированных участках территории, на которых наша армия собиралась нанести удар по гитлеровцам. И вдруг гитлеровцы туда ударили, в эти места. А это смерть и разрушение, это практически катастрофа. Ударить по армии, которая собирается нападать чуть-чуть раньше, чем она это сделала, для армии это катастрофа. Для армии, которая защищается, Ничего страшного, там полоса обеспечения, минные поля и Ничего все остальное. А вот армия, которая собирается нападать, получив удар, сыпется. Вот, вот то же самое произошло. В общем, вы поняли, да? Вот если мы по ним нанесли в 2022 году удар, они никуда не посыпались. Хотя там Лукашенко и кричал, я вам покажу с четырех сторон, карты сейчас принесут. Почему они не посыпались? Потому что они не собирались на нас нападать, они готовились к обороне. Если бы они собирались нападать, они бы посыпались. Потому что бы они концентрировались на э, определенных Возможно. участках. Если бы мы нанесли удары по этим участкам, это бы несло смерть, разрушение и катастрофу. То же самое произошло в Курске. Мы готовились пойти э, коротким путем. Понимаете. Коротким путем в этом участке границы, потому что там самый близкий путь к Киеву. Мы бы отрезали Харьков от всей Украины. Он бы попал в очень трудное положение. В очень трудное положение попал бы Харьков. А этот удар ну, просто взял и обрушил фронт. Вот единственное объяснение. Слушайте, здесь можно рассуждать вот сколько угодно. Просто именно со стороны диванных, скажем так, экспертов, вот как мы с вами сейчас... Я да, офицер да, вооруженных сил, я, в общем-то, не совсем диванный Никто... эксперт. Я тоже я, офицер вооруженных сил, и, в частности, мы с вами сейчас выполняем роль диванных экспертов. Ну, сейчас да. но с офицерами нам офицерами вооруженных сил. Почему? Что... Я, я являюсь, я в военкомате что работаю. Вы, что я. Я до сих пор мобилизован. Ну, но... да. <laughs> хорошо, ладно. Да, я не фронтовой командир, я не работник штаба, безусловно, я не, не возглавляю оперативный отдел штаба, безусловно, конечно, не обладаю э, полнотой информации, но мне хватает моих мозгов понять, что произошло. Произошло то же самое, что произошло с Красной армией в 1941 году. Она готовилась нанести удар по... Надеюсь, вы правы. Ну вот так. Ладно. Надеюсь, вы правы, потому что действительно погибших из гражданских лиц очень мало. 50 человек для такого массированного нападения ⁇ это ни о чем. Смотрите, есть я еще, надеюсь, есть еще статистика, которая мне стала известна только после начала, ну после того, как меня призвали. Я никогда... Я, в общем, об этом не задумывался. Угу. Смотрите, за 20-й... Э, и в 21 год в Луганской и Донецких областях погибло всего 7 мирных жителей. 7. И это они дамбили бомбас? Ложь это. Л ложь. Это по данным э, статистики ДНР и ЛНР. Мирных жителей 7, которые взорвались на минах по mm -hmm. Синьке. Всего, конечно, там... Э... Ну да, да, да. То есть это... это... Всего, конечно, потери там были и со стороны их, и со стороны нашей, но они все равно были значительно меньше, чем сотни тысяч погибших сейчас. Да. Освободителем, блядь. Я с вами целиком и полностью согласен. Ладно, офицер, береги честь. Я все-таки надеюсь. Пойду я дальше. Береги честь Мологу, да. Да просто просто берегите. Да, уже, зас, зас, уже засрали мы свою честь, это точно. Давай. Не воспринимайте ничего близко сердцу. Я с вами до конца. Давай. Все, вам удачи, здоровья, долгих лет жизни. Все, удачи. Слава Украине забыл сказать, сынок. Забыл сказать слава Украине. Виховання філіксом може ніякої користі и не принесе, але зернятко ми будемо сіяти, сіяти і